Открывайте ворота! Масленица пришла! Здравствуйте, ребятишки, девчонки и мальчишки! Как на масляной неделе много блинчиков мы съели. А как блинов у нас не стало, тут, как говорится, и сказки начало. Приглашаю на соревнования силачей и ловкачей. Мужиков, парней, ребят, перетягивать канат. Масленица только раз, целый год гостит у нас. Так давайте ж торопиться, есть блины и веселиться. Сколько шуму, сколько крику, сколько радостных затей. Шуткой, смехом и весельем мы приветствуем гостей. Масленица сегодня к нам пожалует. Здравствуйте, красные девицы, да добрые молодцы. Спасибо, что отвоевали время мое весеннее у зимы. И в благодарность я попрошу солнце ясное, чтоб горело крепче, а подруженьки-сосульки, чтобы капали звонче. Землю-матушку ото сна будили. Как мне здесь у вас нравится! Песни добрые, танцы жаркие. Я пришла к вам вместе с солнцем, знать конец пришел зиме. Поклон тебе, весна красна, давно ты людям всем нужна. Хочу отдать тебе ключи, ключ от природы получи. Ну что ж, ребята, и правда, пришла пора зиму провожать, масленицу жечь, чтоб тепло ее костра, весна девица красна, своей душой ощутила, добротой нас одарила. Нынче праздничная дата, зажигай костер, ребята. Рановато вы решили шубы сбрасывать, добрые молодцы. Не уступлю я так рано право свое. Лучше уступи, сестрица, люди меня заждались, по солнышку теплому соскучились. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Прощай, масленка! Ну вот и проводили зиму, можно и праздник продолжать. Последний день масленицы самый шумный и насыщенный развлечениями. Устраиваются соревнования на силу и ловкость. Один на один или стенка на стенку. Будем зиму жечь! Целый день мы были с вами, праздник всем нам нравится. Мы прощаемся, друзья, с масленкой красавицей.